попадет. После того, как ее раскопают, я точно туда поеду. Мне кажется, гелик тут поехал с первого раза, не нарыл. За переднего блока нет. А я в передний бы блок, я туда бы не полез. Вот, ну слезу, подержи человек. Вот это тема. Ты, конечно... Ну близко. Ты какой нет на копейке. Жесть. Все блоки, 42-е трактора. Мощно, мощно, мощно. Блин, Серый, ты, конечно, очень рисковал. Такое, если Боролся ярко и машину не нагрузил особо. Да ничего вообще страшного нет. Ну что, сыкунишки?